Добрый вечер, уважаемые интернет-зрители. Утро. Ну, уже утро, да. Мы сейчас отправляемся немножко прогуляться по разным пригородам нашего замечательного болотного города. И в связи с этим я хочу вам спеть замечательную песенку. Зачем меня ты, старый друг, не понимаешь? Не понимаешь ты меня, мой старый друг? А ну давай, тыц, похулиганим мы с тобой, старый друг. А когда поезд уходил, огни мерцали, когда поезд уходил. А поезд чух, огни мерцали, когда поезд уходил. Как это? А настоящему джентльмену всегда есть что сказать. Больной веселый старый доктор к нам придет, а вот его веселый доктор, больной веселый старый доктор к нам идет. За вокзал ты чемоданчик свой забыла, ай-яй-яй, базара нет. Чемоданчик свой забыла, ай-яй-яй. Вот Виктор Королев написал. Вот, и мы, значит, сейчас едем, немножко, может быть, даже нырнем, в воду, искупаемся. Мы почти моржи. Марина Сарк мне показывала Коля Попанова в свое время. Не знаю, куда делась Марина Сарк, честно говоря, который стал моржом. Коля Попанов был моржом. Да. Здравствуйте, уважаемые интернет-зрители. Вот, наконец, я приехала в Александровскую. Мы приехали. И сейчас мы выйдем к заливу по улице Большая Купальня. Прямо на пляж Большая Купальня. И, возможно, искупаемся. Значит, был ночью мороз. Сейчас вот снег лежит, вы видите. Вот там станция вдали, Александровская. И вот нам по вот этой дороге вот сюда идти. Мы закупили что-то топленого молока холодного, чтобы это самое, адаптироваться к морю. Добрый вечер, дорогие мои друзья. Да? Меня зовут Николай Плант, или Коля Плант. И мы сейчас начинаем немножечко моржевать. Мы начали моржевать, и, как сказать, совершенно неожиданно для себя. Но дело в том, что мы, как настоящие космонавты, а не экспонаты. Шутка. А мы хотим поддерживать свое здоровье, свое тело в тонусе и немножко иногда купаться в холодной воде. И я желаю вам там вырасти. Так, ваше здоровье. Ледяное молоко из холодильника. Так, ну ладно, вперед иду. И вот смотрите, мы уперлись, здесь вот эта большая купальня, улица упирается в дом, и там собака не привязанная. Вот, и мы сейчас вот там были, вошли, хотели пройти, там какая-то тоже такая полустройплощадка, там тоже не привязанная собака. Вот мы сейчас идем вот по каким-то вот таким вот буеракам. Это вот смотрите, это рядом под Питером, как пройти к заливу. Вот как мы проходим к заливу. Вот по каким-то вот таким. Видите, что какая-то водянистая тайга вокруг. Водная. Вот так идем. Ну, вон там залив уже совсем вот близко за деревьями шумит. Удивительно. Вот мы вышли на залив. Вообще сам пляж симпатичный. Но вот видите, вот там Курская, и тут дамба где-то. И столько снега откуда-то. У нас только не было в Питере. Не, это мы точно не сможем искупаться здесь. Конечно, с такими. Нет, так это исключено совершенно. Ты же поранишься. Вот, ну тут вот есть такие. А вот там вот есть нормально. Вот только мы такие. Вон там дальше есть хороший заход. Ничего не страшно. Заход. Вы просто возьмете воду. Вон там дальше, вот так. Полезем в воду. Надеюсь, что мы туда доберемся, дойдем по берегу. Сейчас, подожди. Нет, не то, что я хочу, но просто потом нам сразу надо будет собраться и идти, чтобы движение было тепло. А почему домой? Мы в Тарковку идем. Мы идем из Александровской. Да, так, есть приехали?
25 января, я хочу сказать, 2020 года, 25 января, и у нас, в принципе, очень достаточно теплая зима. Так, как здесь можно перейти? Ой. Очень нравится. Все-таки это же близко от города и дикие места. Вот это важно. Но вода бывает аж вон там далеко-далеко. Сейчас уже здесь снег выдержит воду. Да, слушайте. Тихо, уютно. Уйдем сейчас из снега, потому что мы видим вдали, что есть дальше бухты. Здесь тоже воды. Очень, смотрите, земля. Где мы там пройдем? Смотрите, вот здесь. Так, у меня работает камера. Слушай, ну... Слушай, ты мне испортил в кадре, я теперь буду... Так, вот, видите, здесь у нас очень много воды, как обычно. Причем залив там, надеюсь, что мы тут как-то пройдем. Ой, что-то мы куда-то вообще... Слушайте, заперлись, как обычно. Конечно, очень красиво, но очень ветер, мне не нравится. Так, там солнышко есть. Здесь мы уперлись в место, где мы не можем пройти. Очень сильный ветер. Ладно, сейчас будем думать, как нам дальше. Не так. Вот мы сейчас здесь присели немножко просто отдохнуть. Вот такая маленькая стояночка какая-то. Вот, как будто ее специально даже насыпали. Вот. И сейчас отправимся дальше искать. То есть мы уперлись. И вот сейчас мы смотрим вот там вот вдали. Вроде как есть тропинка, но это еще под вопросом. Сейчас нам надо через вот эти буреломы перескочить каким-то чудом. Вот, что мы сейчас и будем делать. И потом мы будем искать тихий пляж, где можно будет перекусить, пикничок сделать и искупаться. Видите, тут какой бурелом? Вот так. Забыла? Так, снимаю. Значит, что я хочу сказать. Значит, вот мы подошли, две непривязанные собаки, охраняющие территорию. Так, мы уперлись, нигде не пройти. В общем, нам пришлось вернуться назад. Но я хочу сказать, что у меня на карте, Яндекс.Карте, когда я маршрут прокладывала, он мне сказал, что измените маршрут, сюда не надо ходить. Но я его не послушалась. Но вот мы нашли сейчас вот еще вот такую дорогу. Вот. Тропинку. Как далеко? Вроде она далеко идет. Вот, и мы идем по ней. Так, вот я решила заснять. Красивое место. Высоченный осоков 2 метра. Солнышко. Вот мы идем по такой заснеженной дороге вдоль лэп. Так. Вот там вдали залив виднеется среди кустов. Вот. Ну вот идем, нашли дорогу. Вот. Здесь такие кустики. А там идут даже красненькие кустики. Небо радует. Такое лохмато-фактурное небо. И там, видите, очень-очень много воды. Везде я смотрю в Ленобласти. Так. Вот так это выглядит.
Сегодня 25 января, суббота 2020 года. Вот такой разлив. Тут вообще разливы, тут заливная территория, видимо. Надеюсь, что дорога как-то приведет нас к заливу, к пляжу, ну, к какому-то такому приятному месту. Значит, мы идем сейчас из Александровской. Это часть историческая, часть Сестрорецка. Так же, по-моему, как и Лисинос. Лисинос, да, и Горская. Александровская названа в честь хозяина этих территорий. Он был Александр Владимирович. Вот еще есть и Владимирская, здесь где-то недалеко. Так, а очень интересная, вот у него была двойная фамилия. Так, вот добрели какие-то фундаменты, остатки. И вот совершенно разрушенный дом. Хотя рядом тут и нормальный есть. Вот. Разбиты стекла. И это вот, представляете, территория богатейшая. Вот здесь еще кто-то даже иногда живет. Вот почему здесь эту территорию не продадут кому-то? Мне кажется, желающих, потому что здесь залив вообще рядом. Здесь можно вот через эти гати проложить, вот там вот залив, и через там эти гати такие проложить дорогу, настил, ходить к заливу. Там очень красиво. Вот что это значит? Почему? Очень удивительно. Для меня удивительно. Дороженные территории вообще просто супер. Вот здесь есть, конечно, вот такие вот два особнячка. Вот. Так, вот удивительно, долго-долго шли. Вот эта цифра 13 вообще меня как-то преследует. И вот улица старая, и вышли мы на 13-ю. Дом вот здесь. И вот сейчас мы опять, наша попытка выйти к заливу. Потому что другого варианта пройти пока вдоль берега нет. Значит, мы вот сейчас здесь пойдем к заливу. Так, радует погода, солнышко. Дай бог, чтобы ветерок утих немножко. Просто хочу показать, какой ветер. Ну что делать, январь. Долго ждать безветренную погоду. Поэтому мы все равно, вот солнышко. Классно там. Красот много все равно. Вот смотрите, здесь две будки для собаки. И вот, по-моему, собака сидит. Доберман. Вон, я не сразу ее увидела. А здесь муляж вон там показывает. О, две собачки, смотрите. Хорошенькие такие. Одна пегая, другая черно-белая. И обе вилят хвостом. И такая у них гигантская будка, не вот маленькая, а вот прям... А что это вообще такое? Ну, вы знаете, у меня полное ощущение дежавю. Я здесь когда-то давно была. Я же такая походница. Я могла быть очень давно здесь, что даже забыла. А сейчас я приехала, и я вспомнила, что эти места мне знакомы чем-то. Итак, вот мы вышли. Видите, здесь написано. Ну, не написано, как называется пляж. Просто пляж. И, соответственно, ветер усилился, но здесь очень даже приятно, симпатично. Я вот, честно говоря, даже не знала, что здесь вот такие пляжи рядом с городом. Просто это гораздо ближе, чем Солнечный застроено теперь. Ну, просто раньше с Солнечным ничего не могло конкурировать. Оно было великолепно просто. Очень красиво. Да. А здесь это немножко Сестрорецк напоминает.
Ну, мы, кстати, идем же, это же часть Сестрорецка, мы идем в сторону Сестрорецка. Надеюсь, что вы меня слышите, потому что очень сильный ветер и волны. Так, вот мы, наверное, сейчас дойдем до леса. И мы там где-то найдем стояночку и присядем, отдохнем. Посмотрим, что дальше делать. Вот смотрите, какая красота. Вдали стоят краны. Вот здесь у нас море, ну море, Финский залив, Невская губа, наверное, это называется. Вот это уже для меня новые места. Вот слушайте, как мне нравится, что они полудикие. То есть это очень приятно здесь находиться. Понятно, что людей никого, там только один мужчина с собакой ходит. И все. Но, кстати сказать, в лесе не движешься, да? Гать. Гать — это болотистая местность. Но меня радует, что мы, во-первых, идем не прям рядом, где очень сильный ветер, и тут есть тарапинки какие-то более. Слушайте, какая собака гигантская, просто лошадь какая-то. Маленькая вот не такая. Стараюсь вам не продемонстрировать. Но рядом проходить не хочу. Хотя она привязана. Потому что хозяин поднапрягся. Маленький. Вроде это добрые собаки. Отлично. Посмотрим на меня. Все очаровательно, очаровательно. Сколько есть солнышко. Травка светится. Ну вот снег здесь. Сейчас я вон вижу, рядом с березами лежит снег. Так. Нет, ну вполне очень уютное место. Вполне симпатично. Так. Пойдем. То, что я видела. Вода, знаете, и это вынесло море. Ты ее, видимо, волнует. Люди с собакой. Обычно вдоль залива камня, а здесь льдины. Я так из-за ветра повторяю. Громадная собака. Собака, по-моему, называется водолаз. Такая. Она должна быть доброй. Здесь как-то любят больших собак, я смотрю, в этом поселке. Так, а Николя остался где-то там. Он по телефону общается. И, видно, отвернулся от ветра, остановился. А, куртку я хотела по поводу куртки.
очень люблю вот такие места. И вы знаете, Николяс остался там созваниваться с приятелем из другого города. И он там уже стоит не знаю сколько. Ветер, я хотела найти какой-то музыка. Ну вот у нас, поскольку по моему телефону говорю, просто чтобы он, ну понятно, что надо вперед идти, наверное, еще уже догадается, что сидеть холодно, не хочется продолжать движение. А тут такие вот места, знаете, где можно палатку ставить. Это просто не остановили. Просто видите, везде лес, вообще не видно никого, а вообще город лес. Километров до города, километров не то что до города вообще близко, а вот до центра города, где я живу, наверное, километров может 25. О! Вот отличная стоянка. Единственное, что вот здесь некуда ехать. Только попал в деревню. Вот видите, стояночка какая. И дорога там сюда на машине даже. И мне очень нравится монстр. Мне нравится, что кустики близко к воде. Сейчас вообще я вижу, что мы, может быть, дойдем за лес, и может вообще ветер будет. Было бы вообще суперски. Отлично. Ну, знаете, я иду одна. Уж лучше вообще одной идти. Так, я просто бы шла и шла. А так приходится кого-то ждать еще. Так, а тут вообще сейчас надеюсь, что мы пройдем, потому что вот там опачки. Еще мы идем в очень красивое место. Лесопарк Тарховка. Мне чем-то даже мою любимую реку напоминает. Такие места. Есть там тоже такие местечки. Так, ну вот я вот углубляюсь. Видите, там вода, и здесь с этой стороны мокро. Вот, но я пройду. Насколько дальше туда можно пройти, неизвестно. Вы знаете, я вам хочу сказать, заходить в ледяные волны такие, да еще среди камней, вряд ли нам захочется. Но вот там вот пляжик, там камней меньше намного. Такой более цивильный. Единственное, что Никос остался беседовать где-то по моему смартфону, я бы ушла бы дальше, я уже прошла бы, теперь возвращаюсь. Вот как делать так, чтобы люди были адекватны ситуации? То есть он где-то тормознулся и общается, а я уйти не могу, потому что у нас смартфоны, у него оба смартфона, нам не созвониться надо. Я вот и сейчас не знаю. А, вон он идет. Фу, слава богу. И вот скажите, пожалуйста, где мне взять терпение, чтобы не разнести в пух и прах человека? То есть человек выехал на залив, ветер сильный, здесь нужно сосредоточиться. Нам пройти нужно путь
до Тарховки не близкий. Вот. И человек тормознулся, и где-то минут полчаса или даже больше на ветру разговаривал с кем-то. То есть совершенно как бы отключившись от всей ситуации. То есть он специально дозванивался для того, чтобы выехать на природу и с кем-то беседовать. То есть вот какой смысл человеку выезжать? Сиди в городе и общайся. В общем, я недовольна. Ой, ребята, короче, очень холодно. Ветер, такое ощущение, что мы уже искупались. Вот, и мы такой пикничок здесь вот недалеко от залива, среди такого вот дерева. Но у нас самое главное есть горячий чай и всякие вкусняшки, вплоть до горохового супа-пюре, там сервелатная колбаса и т.д., морской салат, финики и так далее, и так далее. Вот, поэтому как бы мы сейчас делаем пикничок. Ну, особо не расслабишься с пикничком, потому что когда идешь, то тепло, а когда сидишь, то не очень. Так что вот так. В общем, бредем по очень красивым местам. Смотрите, сосна громадная лежит. Вот. Там вода, нельзя пить. Давай здесь. Так, вот Николя чуть вступил, и в воду он попал. И вон там вода. Так, и мы идем вот так. Ты. Тропинки нету. Это так у нас происходит. Но места мне очень нравятся. Вот видите, сосна какая громадная. О, вышли на открытое пространство. Так, но все время к пляжу идут тропинки. Самое интересное, мы замерзли, поэтому нам нужно очень быстро идти. Понятное дело. Вот, кстати, сколько мы шли по берегу, вот таких мест я не помню. Оно своеобразное. Сколько мы уже бродили по разным местам тут залива. И вот с этой стороны здесь все дикое. В отличие от там, где Петергоф, Ломоносов. Ну, кстати, вот очень красивый еще берег Мартышкина. Не знаю, вы меня слышите? Ветер сильный. Ага. Вот мы идем, видите, туда вот. Мыс красивый тоже. Так. Наша задача сейчас согреться. Даже вот было бы просто супер, если бы такой сильный ветер. Но сильный ветер — это, конечно, приключение, это экстрим. Сейчас мы подойдем, мы увидим костер. Чуть-чуть тепла хватает у чужого костра, если они не против. О, это девушки. Вот это да. Мы бы еще удивились, если бы это с палатками. Девчонки, можно у вас погреться чуть-чуть? Погрейтесь, конечно. Спасибо, мы так замерзли. О, сиди. Вы, может, еще и с палатками здесь? Нет, мы так на пару часов. Здрасте. Слушайте, какие вы молодцы. Вообще просто супер. А мы в Тарховку идем. Да, вот мы оттуда же.
А, вы оттуда, да? Нормально по берегу можно будет пройти? Мы дальше не ходили, можно. Нет, ну не дальше, а вот туда, вот до Тарховки. Вот Просто воды прибавилось, так? можно, да? Хорошо. Просто дует сильно. Да. Километр точно есть. Как не знаю. Сколько километров? Километр, мне кажется, может, полтора. Всего километр до Тарховки остался. Ой, хорошо. Ничего. Клюсенце такой. О, Так главное. вон туда, на перекресток. Кажется, земля очень холодная. Сейчас за гольф взяли, да? Ну, хотите? Не, мы только что перекусили, так что... Нет, ну хорошо. Можем угостить вас бальзамом. Мужчина всегда. Ой, извините, не здесь. Извините, бальзама хотите? А то, может, холодно. Но дело в том, что скоро мы будем выступать на выставке, посвященной Антарктиде. У нас, А выступать, В Питере. Мы музыканты, конечно, мы музыканты-художники. Вот Вика легендарный художник, а я легендарный музыкант. очень интересно. А где вы будете выступать? Среди художников УПА, Одесского 50. Приходите 30 числа, да. 5 часов, на выставке, по-моему. посвященной русским хранителям Антарктиды. Где Антарктики или просто? Нет, в Союзе художников. Просто там будет отмечаться 200 лет. Именно на Невском 60. А, Невский 60. Невский 60, не А морская. вы будете играть что-то? Да. И как это с Антарктидой? 200 лет сейчас в этом году юбилей. Русские открыли Антарктиду 200 лет назад. Южный полюс, ты мой мир, моя мечта. Да, вот Там так вот. сияет. Удачно мы к Я теплому к тебе непременно приду, я с тобой. огонек. Я нигде больше жить не смогу, ведь сколько везде вот ты. Да, да. Южный полюс, ты Костер. мой мир, И главное, моя не тухнет. мечта. Там сияет Южный Крест, моя звезда. Жить с тобой будет очень легко, у тебя будет очень тепло, на тебе будет пальма расти, вода цвести, как самых жарких стран. Южный полюс, ты мой мир, моя мечта, там сияет Южный Крест. Да. Я стремлюсь к тебе вовсе не зря. Ты земля, не товар, ты последний приют на земле, где можно жить нежно. Южный полюс, ты Сейчас мой поедем мир, на... моя мечта. А кто написал? Там это великая легендарная группа «Последний шанс». Обязательно найдите ее «Последний шанс». Которые, они в основном поют, они в основном поют песни на чужие стихи. Причем всякие такие очень известные. Например, Кисуни и Красуня, у них классные песни. И, собственно, мы там в начале июня на теплом крылечке лежала Кисуня. Бежала, скучала, на лапу лизала. Ее Кисуни, Красуня бежала. Сказала Красуня, а что за манеры? Ну скажите, кто так зевает без По-моему, любезная, помните знать, что лапой нужно свой рот прикрывать. Детям полезно. К тому же ужасная поза, не так ли? Где гордости нет, дорогая, ни капли. По-моему, любезная, помните знать, на улице нужно красиво лежать. К тому же, какая привычка дурная, облизывать пальцы, покой не знаю. По-моему, любезная, помните знать, на лапах микробы нельзя. Безобразно, мы там в начале июня на теплом крылечке лежала Кисуня. Лежала, скучала, тихонько урчала, внутри у Кисуни Красуня молчала. Да, хорошо. Учительно. Да. Да, нет, не, там замечательные песни. Это 83-й год. 83-й год. Такая песня. Птицы вызвали ворону и вручили ей корону. Ты, ворона, выбирай, кто главнее, попугай, соловей, слова павлин, или беркут испуг, и достойный шепот станет нашей царицей. Надо на видео снимать визуализацию. И достойнейшая птица станет нашей царицей. Там долго думала ворона, полетела в лес зеленый, летала над горой, довернулась домой и напялила корону на такую же ворону, и напялила корону на такую же ворону. Это сейчас актуально. Из армянского фольклора, кстати. Из армянского фольклора. Благодарю. Нас тут
приютили, обогрели, накормили, напоили. А то мы такие, знаешь, Спасибо, что нашли. Да. Да. шли вдали. Еще от поблагодарили. цивилизации. Думали, что людей здесь вообще не может. Да. А еще поблагодарили нас же. Такое солнышко. Не, место, конечно, здесь хорошее. Вот здесь вот. Смотри, прям пляжик. Пожалуйста, палаточку ставь. Вы здесь в палатке никогда не жили? Конечно. Именно в этом месте? Ну, по берегу. мы как-то... А, Нет, там очень людей много. много, да? А здесь глубоко вот при входе или как? Мелко, долго, далеко? Особо не покупаешься. В основном загорать, да, здорово, с книжкой полежать. Собаки вешаем. А почему не будут вас? Очень мелко. А место такое, кажется, дикое. Ну, я думаю, что в будние дни здесь мало, наверное, людей. Здесь только по выходным. И зимой мало. Летом, конечно, тут постоянно стоят палатки на машинах, просто подъехать. Семьями отдыхают. Понятно. Вот. Ну, мы с ночевкой здесь обычно не останавливаемся, потому что живем в 20 минутах отсюда. Ну ясно, да. Вот. А с ночевкой едем куда-нибудь там на Ладогу, Север. Так что вот так. Да. Хорошо. Так что вот супер горячий чай, классный, очень вкусный. Костер. Так, сейчас подойду. Огонь и вода. Подойду-ка я к водичке. Куда нам еще идти? Но нам сказали девочки, которые пришли из Сахарки, как раз, куда мы идем, что сказали всего 1,5 километра идти. Но там еще нам все равно до станции еще прилично по лесопарку идти. Ну как там, не знаю, минут 20, может. Очень красиво. Как люблю вот эти места, обожаю просто. Когда водичка, песочек, вот так, корни, смотрите, как это корни. Какая-то особая энергия. Переход песка, кусты. Вот водичка сюда доходит. Здесь такие корни, а вот там еще есть один очаг. Но главное, что здесь, вот отличие от солнечного, там нету вот таких ракушек. А тут я смотрю такое количество. В детстве мы их белозубками называли. Их утки хорошо едят. И как-то мы пару раз их тоже ели. Но мы не доварили, наверное, они невкусные были. Резиновые. Так что вот вода вот здесь бывает даже. Далеко. А здесь вот такие вот водные тоже просторы. Да, он еще очаг. Да, и вот ребята сказали, девчата сказали, что здесь летом палатки есть. Выходные дни особенно много. Вот здесь немножко ветер утих. Волны, видите, уже без барашка. А тут так прям, такие сильные были. Просто невозможно. Тут ребята сидят там вдали. Включила. Показываю, какой закат начинается.
И смотрите, какая красота! Когда камушки, прям водичка к камушкам деревьев. Вот это вообще просто суперская красота. Вот я ради таких мест, ради таких пейзажей выбираю. Очень нравится. Еще вот это место такое светлое. От него идет очень хорошая такая энергетика. Приятная. Даже вот в такое время ветреное. Так, это мы, оказывается, за мысом были. Нет, но все равно ветер немножко уменьшился, волна уже не такая бурная. Продолжаем наш поход. Спасибо девочкам большое. Как-то так уютно подойти к огню. Горячий чай, прям супер горячий у них. Все это очень было удачно. В свое время был один одноклассник, который говорил: давай посмеемся. Они дружно начинали вот так делать. Ого-го. Это терапия такая есть, смехотерапия. Включила. Интересно, что мы, оказывается, уже это Тарховка, девочки нам сказали. Вот, то есть мы идем, уже получается, что мы пришли, но здесь достаточно протяженный пляж. Вот, и мы по нему сейчас идем. Вот. Ну вот в Тарховке я бывала несколько раз. Так. И здесь мы как-то были даже. Ой, как приятно. Я включила опять. Поразминать, почесать те места, поразминать, почесать. Да. Смотрите, деревья просто подмываются водой. Здесь, а тем не менее они такие. Специальные кучки снега возле деревьев. Это декоративный элемент. Да. Да, да. Так, это выглядит. Вы не терялись в пространстве, понимаешь, сейчас январь. Да, чтобы вы не терялись в пространстве и во времени, это у нас сейчас январь такой. Конец января. Да. Но зато классно. Так бы, если бы обычная была зима, то нам бы здесь не пройти было по берегу. Слушайте, ну смотрите, какая. Ладно, да, вот уже дерево. И даже кто-то спилил его. Включена камера, да. Вот видите как. Да, красота. Сколько деревьев повалено. Вот из таких деревьев делают мебель. Ну, таких вот похожих на такие деревья. Да. Да. И прям будут чувствую, мои любимые места. Действительно, вот говорят, путешествуйте. И ты с удивлением обнаружишь рядом со своим где-то домом недалеко очень красивые места бывают, которые ты даже не подозревал, что они есть. И вот что. Ведь теперь сюда можно летом приезжать. Вот стояночка такая, видите? Да. Даже лавочку кто-то сделал. Вот здесь вот хорошо это с этим, да. С палаточкой. Как там? Очень приятно. Давайте. Ты вся в намеках, слева справа, в намек вверху, намек внизу, в намеках плащ твой, я права. Ты в зной намеках и в грозу идешь коси, нет, с намеком. Какой синий намек из речки видишь ты, а я в пенечке кривобоком весь день искал твои следы. Намеки, их планы глубокие, ну как вас намеки понять, намеки, их раны глубокие, ну как вас намеки унять. Да, вот такая шоу-программа параллельно. Просто тут такие достопримечательности. Добрый вечер, уважаемые интернет-зрители. Ну, уже здоровались. Ну. Да. Ой, блин, слушайте, я сегодня уже зацепилась за корень. Такие корни грохнули сплошня. Вот. А Николюсенция весело смеется надо мной. Так, смотрите, какая красотень. Это вообще просто
такие вот деревья. Очень уютно. Я прям сюда очень хочу еще вернуться. Обязательно. Ой, да. Вы понимаете, чем хорошо ты вышел, и ты идешь. Ты просто так вышел, чуть-чуть прям 5 минут походил туда-сюда. А тебе никуда не деться. И главное, что ты видишь такие красивые места. Вот это философия наших походов. Но это все места пока не знакомы. Пока я не узнала то место, где мы бывали. Там гигантское громадное дерево, в которое попала молния и его расколола. Вот, то есть такой лесопарк. Смотрите, какая красота. Да, вот делюсь с вами вот этими красотами. Вот это же вообще чудо. Это чудо, это радость, это восторг. О, смотрите, что это такое написано. Так, здесь нельзя, здесь чего-то такое. Здесь что-то умиротворение. Я был в обществе. Таких не простят. Это стих, оказывается, такой. И это такой стих сделан. Вот. Знаешь, А вот это как говорил розовое. один наш гость. Березки. Да. Ну, Вот оно, вижу, это большое дерево. Вот оно, наверное, это. Слушайте, ну мне сейчас нравится здесь даже больше, чем летом. знаешь, мне нравится Людей нет. больше, чем там, где вы ходите. Ну, да, там столько... Ну, там были такие дикие места, камнями все усыпано. А здесь песочек. Не, ну здесь тоже он дико. Здесь тоже дико. Да. Теперь еще нам нужно... Ой, такая рощица. Суперская. Тоже снежок. Ну вот реально вот такой снежок и березки, как будто весна. Наверное, это вот это дерево, громадный дуб, в который попала молния. Но мне кажется, что там много было таких деревьев. Ждала кого-то и меня. И там дорога Потом рядом. домой пришла с упреком. А я прождал тебя 3 дня. Ты помнишь, грянула с намеком, когда шумел осенний дождь. И так меня пронзило током, когда сказала, что уйдешь. Намеки, намеки. Да, радио Коля с нами. Радио Коля с нами, да, называется? Какой-то цивилизованный грибок сделанный. Вдали солнце есть на горизонте. Да, мы идем в ту сторону. Вот видите, кто-то сделал такой гриб. Намеки, намеки. Сваленный. Ну хоть кашель. Так там это в записи. Ну так и что? Сколько можно? Я же оригинал вот повесил. Чила. Смотри, Да. вот смотри, я страшно. Сколько кирпичи тут цивилизованные. Какие-то кирпичи какие-то валяются. Да. Вот так. Вот для... О, да что-то было такое, кирпичами выложили, и их разнесло. Я просто хочу сказать, Мы смеемся. что такое вот Да, смешно. вообще-то для меня это очень виды необычные. Вот непривычные, но очень мною ценимые, и мной восторгаемые, восхваляемые. О, тут здание. Кирпичное. Отсюда кирпичи, что ли? То есть вода туда. Давай посмеемся. Ну хватит смеяться. Ну хватит. Ну, в принципе, смейся, конечно. Но просто ты так смеешься таким голосом. Смейтесь высоким голосом. Я смеюсь неправильно. Знаешь, я командир. А ты знаешь, как говорил Дениска в рассказах Виктора Драгунского,
Он говорит, я, говорит, обожаю смеяться, очень люблю смеяться. Когда мне не смешно, когда мне не смешно, я говорю, ты знаешь, что Данилушка говорит? Когда мне не смешно, я просто выдавливаю из себя смех. Выдавливаю, действительно становится смешно. То есть такой, как бы специальный тренер. Выдавливать из себя смех, потом будет смешно становится. Видите, как говорится, ваши КВН. Так, вот смотрите, мы немножко тут посидели, сориентировались, нам 1,8 километров отсюда до станции железнодорожный разлив. Мы уже Тарховку прошли, не заметили. Вот. И сейчас где-то тут вот, я посмотрела, дорога есть, по которой мы и отправимся. Так, боже, какие места, чудо. Колесенце, ты хотел что-то сказать, будешь говорить? Только вот это, вот так сделай, нос. Вы знаете, вообще у меня даже в воздухе скоро будет нос. Карамус. Да. Ой. Хорошо. Где тоже красивое место. Вот я все-таки, когда одна, мне невероятное удовольствие, потому что я нахожусь здесь. Нахожусь на этой дороге и так далее. А когда рядом этот человек и постоянно мне что-то рассказывает о чем-то. Иногда это бывает очень тема. Но иногда это так перенапрягает. Да. Ну, при этом, вот, кстати, когда так бывает, надо просто попросить человека, чтобы он немножко помолчал. И люди реагируют нормально на это. Не обижаются, как правило. Как правило, если только вообще реагируют много. Нет, так я, конечно, классно. В тоске сидеть. Да, вот. Так, вот мы пришли в тупик. То есть нам придется обратно. Я смотрю, что километраж увеличивается. А Коля хоть нос вытрите, пожалуйста. 281, 283. Тупик. Ну вот, видите, как и сам. Так, вот здесь вот видите, какой берег. Водичка заливает. И здесь тоже. И вот почему там вот вода? Потому что там она налилась и не ушла. Вот здесь осока. Вот так далеко от берега заливает, потому что здесь пологий берег. Поэтому. Так, а мы возвращаемся обратно. Вот там, где мы сидели, ориентировались, там была дорога. И мы по ней пойдем. Надеюсь, что куда-то в ту сторону. Потому что здесь не пройти. Так, вот видите, бережок. Я сам любопытный очень, да. Не колесенце, вот смотрите, обнаружил какую-то взаимосвязь между этими зеленоватыми. Да, и сосной. Да, вот такие вот известняком. Причем гор здесь нету, откуда-то нанесло, что ли. И сосну. Видите, какая фактурка. То есть в его словах есть правда. Так, из Витяти мы вышли вот дорогу, которая, не знаю сейчас куда пойдет, но пока она идет перпендикулярно заливу. И нам где-то идти в районе 2 километров. А осталось нам до электрички, чтобы потом целый час не ждать.